героев былых времен не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, стали просто землей и травой. Героев былых времен мы чтим и помним. Не было еще ни одного года, чтобы ко Дню Победы наш университет не устраивал праздника для ветеранов. Но, к сожалению, участников Великой Отечественной войны с каждым годом становится все меньше и меньше. Из ветеранов профессорско-преподавательского состава БГПУ остались лишь те, чье детство прошло в суровых условиях войны. Мы – последнее поколение, которым посчастливится пообщаться со свидетелями тех событий, и нам есть чему поучиться у старшего поколения. Галина Михайловна не понаслышке знает о концлагерях и нечеловеческих условиях существования в них. По ее словам, молодежь того времени отличала невероятное желание жить. И ей тяжело понять тех молодых людей, которые, живя в благополучное время, добровольно расстаются с жизнью. Освободили 31 июля 1944 года. Вот 3 года, месяц и 9 дней мы, значит, были в концлагере. Считали каждый час, потому что не знали, сейчас умрем или через несколько минут, вот так. Потому что среди чужих были. Здесь вот кто был на местах, тут как-то стены помогали, что ли, понимали люди, что говорят. А у нас ведь там команду отдала, а чего прикомандовал, неизвестно. Мы не хотим, чтобы наши дети, внуки и правнуки, и даже дальше поколения никогда не знали того, что увидели мы. Фарид Сибирзянович тоже человек советской закалки. На его груди много медалей. Не за службу, а за работу, что тоже немаловажно. А эта медаль у него самая любимая. Ее ему вручили за великолепное исполнение танца. Ветеран труда и сегодня не забросил любимое увлечение. По его мнению, каждый человек должен быть влюблен во что-то. Меня всегда волновало, как сложится личная жизнь студента, студентки после того, как он выпустится из моего факультета. Меня всегда это волновало. Я всем желаю, чтобы они работали по своей специальности, были бы настоящими профессионалами и от этого получили бы огромное счастье. Здоровья и мирного неба над головой желают студентам люди с богатым жизненным опытом. А уж они знают цену всему этому. Мы как школьники какие-то сухари, помню, по Карла Маркса вниз на вокзал возили, там грузили. Ну, естественно, ходили по госпиталям, выступали в своем возрасте. Ну, в общем так, но папа был на фронте. Жизнь сама по себе, мне кажется, как явление ценное. И потом жизнь, где много друзей, приятелей. Вот так, чтобы друг за друга все постоять смогли. И оптимизм.